хочу вам сказать, что все то, что вы видели в наших эфирах, было вашей галлюцинацией. Случаи применения насилия были единичными. Более того, как нам рассказали затем в эфире Первого телеканала, главным образом сотрудники полиции и Росгвардии на акции по протесту в воскресенье внимательно следили за участниками акций, отвозили греться в автобус, угощали чаем, женщине поменяли колесо, спустившие у ее автомобиля, и вообще были очень вежливы. И в случае применения насилия они единичны. Вот так говорит Дмитрий Песков. Все то, что вы видели в эфире «Дождя», вы не видели. Это было смонтировано. Этого не было на самом деле. Ну что, я вас поздравляю, мы пережили 2020 год. Офигенно, все с праздником. Это стандарт, вот МТ, сегодня веду его я, Юлия Ахмедова. И здесь очень просто, выходят комики, рассказывают о своей жизни, но для начала я хочу немного рассказать о другом великом рассказчике. Карантин всех жестко на обочину жизни скинул. Раньше что было? Доминикана, Сейшелы, Мальдивы, а теперь? Одесса, Коблево и не только, еще Затока. А я такое слышала, что если карантин продолжат, то вообще будет капец. Железный порт, Южный, Очаков. Ой, не дай бог, фу-фу-фу, я со всякого рода. Капец, денег заработали вагон, а тратить тоннами. Вот вагон денег и заработал. Знакомая схема. У нас все тоже тьфу-тьфу-тьфу. Скажите, а ваш что продает? Государственные должности. У него в этом году бум продаж, ага. Слушайте, получается, что мы с вами как-то заочно знакомые. Мой муж своему водителю в Кадмине должность купил. Задорого. Давайте знакомиться. Кистя. Буся. Где вы остановились? Пилками, конечно. Сущие копейки. За мою деятельность, вот я... Так это зарплата? Да, это все, да. Я же здесь отработал же. Ну мне же надо денег дать было. Настроение упало. Ну на одних таблетках-то я не протяну до следующей зарплаты. Почему вы не сообщите об этом в руководящие органы? Мне не хватает характера. Они мне 200 говорят, это официально. Под роспись говорят. Я говорю, нет. Так, поверьте, по 400. А мне здесь дали и говорят, только ботинки не пойдешь. В общем, денег у меня опять нет. Хочешь не хочешь, живи.
Вот так вот. На нем скользящий груз 8 УЦ. Здесь обычно петля удавка. Узел такой тут. И два поводка. Вот на пень на какой-нибудь налетел. Задняк. Вышли мы из бухты. Ну, погнали. Напряжение на выходе блока питания. Усилитель 210 вольт почти. Питающий 14,1. Обгоревшие. На них любят орлы сидеть.